могу удержаться и не показать вам такую красоту. Как хорошо смотрится на газоне кабачок, который посажен в бочку. Живописно. Какие у него красивые огромные листья. И цветочки у него какие хорошие. Желтенькие. Вот и урожай. Как много кабачков. Раз. Там даже не видно. Два. Три, четыре, пять. Ну, больше 10 штук. Сейчас еще с этой стороны подойду. А это вот люффа лежит на земле. Такая мочалка. Газон стригли, пришлось ее поднимать, придерживать. Мне нужен был помощник. А вот, вот они кабачочки. Я когда посадила, все думала, как они, интересно, будут держаться на плетях. Они же здоровые кабачки. А они, оказывается, все уместились в бочке. Вон какие красавчики, ну красавчики. Больше не буду сажать в грядку, только в бочку. Ну просто красотища. Такую красоту можно использовать в ландшафтном дизайне. Вот, пожалуйста, кабачок.